Последняя полоса это, это так, так, а Существует первая титульная полоса, на которой размещаются главные статьи, анонсы других статей, ну и естественно фотографии. Глав... Ну, о главной статье. Последняя полоса, которая может быть развлекательной, Там могут быть всякие ну, анекдоты, ну, кроссворды и типа такого. И все остальные страницы, полосы, на которых размещаются. при оформлении газет. Это можно умело размещать материалы на полосе, выделять самое нужное и умение использовать гарнитуры, кегли и начертание шрифтов. Гарнитуры это шрифты, кегли это размер шрифта, а начертание жирный, полужирный, подчеркнутый. Выделение заголовка на полосе, что немаловажно. Вот по примеру этой газеты мы видим, что на главное. Знакомьтесь, мы прослепим. всем видно? <laughs> Выразительное иллюстрирование тоже можно тут же увидеть. Сразу видно, интересует газета и уже интересно прочитать. Ну и как же все-таки начать работать над надо? Да? Сразу должен быть что то по идее. Каждый ну, условие свою думку, э, и мы записываем это все на бумагу. Потом каждый голосует за какую-то определенную тему и выбираем наиболее лучшую, ну, подходящую и какая больше всем нравится. Потом подготавливаем материалы поэтому. Существуют редакторы, которые редактируют эти статьи, улучшают их, меняют. Корректорская правка – это правка ошибок на таких орфографии. Э, Это расположение материалов на полосе. Ну, вот есть колонки. Это вот, картинки. Этим всем занимается предстальщик, который правильно отправляет их, в нужно, нужном порядке нужно располагает на полосе. Mm -hmm. Дальше существует финальная читка. Когда выпускается один номер газеты, их все просматривают на ошибки и на всякие такие недостатки. Ну и в конце уже все смотрят готовый номер, ему нравится, и все правильно, тогда уже выпускают все эти а Какие же функции первой полосы? При создании дизайна первой полосы мы должны учитывать, что читатель должен заинтересоваться этой газетой сразу, как только ее увидит. То есть нужен соответствующий интересующий заголовок, картинка, которая заинтересует читателя ему уже хочется купить эту газету. Но также нужно основать, Ну, это анонсы на первой полосе, чтобы читатель сразу с детьми, которые лежат непосредственно внутри газеты. По поводу главного пространства газеты. Это верхняя часть газеты. Тут ставим несколько анонсов, чтобы читатель... Ну, читайте, читайте, где-то слева верхнего правого и нижний. То есть, соответственно, в верхний левый угол можно ставить более интересную и нужную информацию. Ну, вот показано. Вверху шапку мы делаем, название газеты, потом ниже главная новость, анонсы и важная новость. Ну, а напоследок оставляем и последние, не самые важные новости. Ну, как я вам говорил, это колонки, как они должны размещаться на полосе. Дизайнер, который это все рассматривает, должен правильно расположить эти колонки, размер должен быть соответствующий. И если у вас на первой полосе уже созданы 4 колонки, то и на всех остальных полосах должно быть такое же количество колонок, чтобы читатель это не сбивал и уже как бы узнал, что это именно та газета, и не подал с какой-то другой. Yeah, Когда учитывать, запускается газета. Mm. А, также учитывать, стоит учитывать число колонок. Вот, mm. там, где я а, Также, если колонка редактора есть, то э, в каждом номере георгий-ресторанщик подгоняет э, материал именно под эту колонку, а не колонку под материалом, как со всеми остальными делается. И вот я вам показываю неправильное расположение колонок, и теперь на левый не это неправильно, и тогда не может если вы хотите совмещать колонки, колонки и делать более широкую статью, вот,

Дивіться, я обіцяла, що ви будете забезпечені такими методичними матеріалами в твердому вигляді. <плес> зважаючи на те, що вас, за, у вас неочікувано багато зареєструвалося, і я звонилася з Києвом і нам дошлють, декому я роздала, але не на всіх вистачило. Відповідно <плес> до реєстрації, відповідно до реєстрації, як тільки я не отримаю <плес> <мою>, книжечку, <плес> Якщо ви у, при реєстрації, а де реєстраційний лист? Якщо ви у реєстраційному листі, напишете свою електронну адресу.